Я ж не персон, и тесть у меня сенатор. И вот когда он узнает... Владька! Молодой, блядь! Не колись! Держись до последнего. 1995 год. Дата выхода на экраны знаменитого фильма режиссера Владимира Меньшова «Ширли Мырли», в котором многие актеры сыграли по 3 роли. И казалось бы, что о любимой комедии уже известно все, но есть некоторые моменты, которые могли не знать даже самые ярые поклонники. Интересные факты о фильме «Ширли Мырли» смотрите в этом видео, не переключайтесь. Капитан! Этого пи***а в Химках видал. Деревянными членами торгует. После фильма «Любовь и голуби» режиссер Владимир Меньшов 10 лет не садился в режиссерское кресло, не было подходящего сценария. «Ширли Мырли» он снимать не планировал, но сценаристы Виталий Москаленко и Андрей Самсонов попросили его подредактировать комедию о братьях-близнецах, которые попадают в самые абсурдные ситуации. Режиссер и сам не заметил, как втянулся в процесс, придумал имена героям, дописал несколько сцен и начал мысленно прикидывать исполнителей ролей. В конце концов Меньшов решил, что это и есть тот подходящий сценарий, который он искал много лет. Пробы на роль Васи Кроликова и его братьев шли очень долго. Актер должен был сыграть несколько разных по характеру героев, поэтому требования были высокими. Среди кандидатов были Никита Михалков, которому режиссер так и не решился отдать роль, и Александр Абдулов, и даже Олег Табаков, который был уже утвержден на другую роль. Уже начались съемки, а главного героя все не было. Отчаявшийся режиссер начал искать актера по театрам, ходил на прогоны, спектакли, смотрел антрепризы. В результате доверил главную роль театральному актеру Валерию Гаркалину, который тогда не часто появлялся на экране. Кандидатуру Гаркалина худсовет отверг, но Меньшов поставил ультиматум: или он, или никто. Как признавался в интервью исполнитель роли главного героя Валерий Гаркалин, на это место претендовало немало именитых артистов, в том числе и сам Меньшов. На эту картину действительно пробовалась вся страна, даже сам Меньшов себя пробовал. Очень не понравились пробы Меньшову, рассказывал Гаркалин. Эти часы подарок президента США. Что вы себе позволяете? Во время съемок Валерий Гаркалин считал, что режиссер Владимир Меньшов его за что-то не взлюбил, потому что всегда наблюдал за съемками с недовольным лицом и никогда не хвалил. Гаркалин так переживал, что решил отказаться от роли. Встретил режиссера в коридоре и сообщил: «Ухожу, вы меня не любите». Меньшов упал на колени и закричал: «Ну как я могу доказать свою любовь?» После этого на все гаркалинские сцены он демонстративно прибегал, вставал рядом с оператором, широко улыбался и показывал большой палец. Армен Джигарханян, Любовь Полищук, Инна Чурикова, Олег Табаков, Леонид Куравлев и Нона Мордюкова – далеко не полный список звезд, которые согласились играть эпизодические и второстепенные роли в картине «Ширли Мырли». Дело в том, что кинематограф тогда находился в плачевном состоянии. Работы у некоторых актеров не было, и приходилось соглашаться почти на все предложения. Когда заговаривают о значении названия фильма, то исполнитель главных ролей Валерий Гаркалин замечал, что его герой отвечал на этот емким словом «мутата», и сам актер так и считал. В интересных фактах к «Ширли Мырли» относится и то, что название проекта появилось благодаря бабушке одного из сценаристов. Виталий Москаленко рассказывал, что женщина любила петь частушки, и между ними у нее была особая припевка: «Ширли Мырли, Ширма-Нирли, Ширма-Тырки, Мурмурки». Меньшов сказал оставить, и долгое время работа над фильмом шла под таким длинным названием. Потом со временем его стали сокращать, пока не осталось только «Ширли Мырли». Стоит отметить, что припевку бабушки сценариста главный герой картины пропел несколько раз за весь сюжет. Вера Алентова сыграла в фильме 3 героинь, но больше всего ей нравилась американка Кэрол Абзац, которая весь фильм ходила в свадебном платье. Алентова несколько дней провела в свадебных салонах и выбрала платье своей мечты. Дело в том, что у них с Владимиром Меньшовым была скромная студенческая свадьба, без торжественных нарядов, поэтому актриса очень обрадовалась возможности побыть шикарной невестой. Кстати, в Америке фильм был показан под названием «Ну и бардак». Свадьбу дирижера Шниперсона снимали в усадьбе Шереметьевых-Кусково. Сотрудники усадебного музея, обеспечивавших сохранность экспонатов, выставили съемочной группе ряд ограничений: не использовать экспонаты в качестве реквизита, не пользоваться лаками для волос на территории залов и не ходить по полу в обычной обуви. Поэтому обувь главных героев подбили войлоком, массовку обули в обычные музейные тапочки.
В квартире Иннокентия Шниперсона можно заметить бронзовую лошадь. До того, как попасть в Ширли Мырли, эта лошадь побывала на съемках фильма «Пакет», «Мой ласковый нежный зверь», «Бриллиантовая рука», «17 мгновений весны», а самая известная ее роль была в комедии «Служебный роман». На самом деле скульптура называется «Персей и Пегас» и представляет собой копию работы французского скульптора Эмиля Луи Пико. Фильм поставил рекорд по количеству звезд советского кино. В комедии Ширли Мырли снялись целых 9 народных артистов СССР: Всеволод Санаев, Евгений Вестник, Нона Мордюкова, Олег Ефремов, Олег Табаков, Ролан Быков, Леонид Куравлев, Армен Джигарханян, Инна Чурикова. В эпизоде фильма сыграл журналиста будущий знаменитый режиссер Андрей Звягинцев, а в оркестре Шниперсона играли, а потом танцевали чечетку актеры Ирина Апексимова и Валерий Николаев. Кстати, не всем актерам понравились результаты работы. Нона Мордюкова и Инна Чурикова первое время жалели, что согласились сниматься в таком фарсе. Потом Валерий Гаркалин рассказывал, что спустя несколько лет после премьеры ему позвонила Инна Чурикова и рассказала, что пересмотрела фильм и поняла, что с годами играет в нем все лучше и лучше. Сценарист Виталий Москаленко рассказывал, что в 90-е он очень хорошо квасил капусту, и когда писал сюжет картины, уже было определено, что она там появится. И это неудивительно, ведь Ширли Мырли снимали в годы, когда люди не могли себе позволить каких-то изысканных блюд и квасили капусту от голода, ведь для ее приготовления ингредиенты всегда можно было найти в магазинах. Мужчина признавался, что в 90-е практически нечем было кормить детей, а если заквасить капусту, то 2-3 месяца можно сидеть не голодным. Поэтому и в картине мелькает данный деликатес его собственного производства. Дочь режиссера Владимира Меньшова Юлия поделилась еще одним интересным фактом о Ширли Мырли. Выяснила, что у ее отца была любимая сцена, сыгранная Верой Алентовой. Юлия Владимировна рассказывала, что когда шла работа по монтажу, какие-то нарезки отец приносил домой, чтобы получше рассмотреть и понять, что и как соединить. И вот ему в душу запал момент, где Вера Валентиновна в образе цыганки исполняет романс. Меньшова рассказывала, что режиссер мог пересматривать этот отрывок на повторе до 20 раз в день, до тех пор, пока кто-то не выдерживал и не попросил его выключить видео. Интересные факты о Ширли Мырли являются то, что в те годы не было современной компьютерной графики, но режиссеру удалось показать братьев-близнецов в одном кадре. Как это происходило, рассказывал Валерий Гаркалин. Актер признавался, что ему буквально приходилось быть снайпером. Когда в кадре должны были появляться близнецы, артисту рисовали красные точки там, где находились глаза предполагаемого собеседника. Он должен был обращаться к этим точкам, чтобы зрители не стали придираться, мол, брат там, а актер смотрит в другую сторону. И требовалась абсолютная точность, чтобы не запороть дубль и не усложнить работу операторам. Кинооператор Владимир Васильев разрезал кадры так, что получилось, будто бы Гаркалин беседовал со своим братом-близнецом. Артист считал фильм Ширли Мырли настоящим шедевром, так как была проделана колоссальная работа. Валерий Гаркалин настолько убедительно сыграл 3 разных персонажей одновременно, что СМИ решили пошутить над доверчивой аудиторией. Тогда же вышла публикация, что у артиста действительно есть брат-близнец, который ранее не появлялся на публике, так как служит секретным физиком. Историю напечатали 1 апреля, и в этом издании оказалось много подобных шуток. Редакция выполнила свою первоапрельскую задачу, но очень многие поверили в секретного физика, рассказывал артист. Фильм Ширли Мырли особенный для Владимира Меньшова. Он считал, что смог полностью отразить картину того времени, в котором была снята лента. И все это благодаря полному отсутствию цензуры. Я ценю 90-е именно за полную свободу. В 2000-х годах нас стали потихоньку зажимать. Сейчас, когда показывают по телевизору Ширли Мырли, я ахаю. Вся картина запикана, ее испохабили этим, признавался режиссер впоследствии. Еще один интересный факт о фарс-комедии Ширли Мырли. Владимир Валентинович считал этот проект своей главной удачей, как сценариста. Неудивительно, ведь многие до сих пор цитируют его героев. Тем не менее, артист был уверен, что проект недооценен и до последнего ждал его признания. Владимира Меньшова не стало 5 июля 2021 года. Причиной смерти актера и режиссера стали последствия коронавирусной инфекции, и сейчас с уверенностью можно утверждать, что его творение точно не будет забыто в ближайшее время.